Система контроля мертвых зон является лишь вспомогательным средством для предотвращения ДТП. Она помогает водителю при смене полосы движения и предупреждает его об автомобилях, находящихся в мертвой зоне. Вы можете включить или выключить эту вспомогательную систему в меню «Вспомогательные системы» в комбинации приборов с помощью кнопок на многофункциональном рулевом колесе. Радарные датчики контролируют зоны за автомобилем и непосредственно рядом с дальностью действия до 3 метров. Система контроля мертвых зон помогает водителю на скорости примерно от 30 км в час. Если во время движения в контролируемой зоне находятся автомобили, система сигнализирует об этом водителю с помощью предупредительной индикации в наружном зеркале заднего вида. Если вы включаете указатель поворота для смены полосы движения, предупредительная сигнальная лампа мигает красным светом и раздается дополнительный звуковой сигнал, призванный обратить ваше внимание на угрозу столкновения. Постоянно следите за дорожной обстановкой и пространством вокруг автомобиля.